Здравствуйте, друзья! Приветствую вас на моем канале. Сегодня лепим цветным пластилином. Предлагаю вам слепить комнатные цветы колокольчики. Начинаем работу с лепки горшка для цветка. Фиолетовый, розовый и белый пластилин раскатываем в толстые жгутики. Соединяем между собой и скручиваем. Получаем один толстый жгутик. Раскатываем жгутик. Дно у горшка выкатываем из фиолетового пластилина. И собираем горшок. Край примазываем, выглаживаем. Получился вот такой разноцветный горшок для цветка. Землю в горшке лепим черным пластилином. Выкатываем шарик, делаем углубление стыком. Вставляем зубочистку и на зубочистку крепим зеленую часть цветка. Выкатываем в синий шарик, делаем 3 защипа, получается цветок. 3 щипка – цветок. Аналогичным образом лепим голубые цветы и фиолетовые. Выкатываем шарик, 3 щипка и крепим на зеленую часть цветка. И так крепим по всей поверхности зеленого шарика. Поворачиваем цветок, смотрим со всех сторон. Для серединки цветка используем желтый и оранжевый пластилин. Выкатываем желтый шарик побольше, оранжевый поменьше, соединяем и крепим к середине цветка. Стеком прожимаем полоски на листиках и стержнем от ручки делаем красивую серединку цветка. Полюбуемся, что получилось. Если вам понравился мой урок, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Желаю вам творческих успехов!